чтобы мы искали мести, возмездие, вы нигде не найдете. Когда мы ищем справедливости или суда, знаете, что мы делаем? Мы смещаем Бога и становимся на место Бога. Когда вы становитесь на место Бога, вы становитесь судьей. Знаете, что Библия говорит? Римлянам 12 глава, 19 стих. Не мстите за себя, возлюбленные, но дайте место гневу Божьему. Ибо написано, мне отмщение, я воздам, говорит Господь. Иеремия 51 глава 36 стих, не открывайте, я прочитаю. Бог говорит, поэтому так говорит Господь, вот я вступлюсь в твое дело и отомщу за тебя. 1 Петра 2, 22, 23. Я прочитаю это, можете не открывать, я прочитаю. 1 Петра 2, 23. Смотрите, здесь говорится об Иисусе Христе. 22-23. Он, Иисус, не сделал никакого греха, и не было лести в устах Его. Будучи злословен, Он не злословил взаимно, Он не искал справедливости. Иисус, подумайте об Иисусе Христе на кресте. Ни за что был обвинен, ни за что был распят, ни за что был унижен, отвергнут, предан, ни за что. У него было полное право воззвать к Богу о справедливости. Но что сделал Иисус? Господи, прости, они не знают, что делают. И Писание здесь говорит, страдая, не угрожал, но предавал то судьи праведному. Всякий раз, когда мы ищем справедливости или суда, мы сдвигаем Бога как судью и становимся судьями. Скажите, что мы делаем в этот момент? Мы грешим. Мы ищем справедливости. Мы отодвигаем Бога. Вы понимаете? А Писание говорит, есть один законодатель и судья,